добрый вечер. Добрый. Зовут меня Гульнара, я звоню из Симферополя. Вот я хотела спросить, ну, если вы так можете предсказать, можете ли вы предсказать по поводу Крыма, когда мы выйдем из родной гавани, в кавычках так называемой, и вернемся домой? И какую технологию нужно придумать так, чтобы это было побыстрее? Да. Спасибо. Ну, у меня, я могу отвечать, да? Вы должны отвечать. Да, я думаю, что у меня, ну, вернее, у меня нет сейчас хороших новостей. Во всяком случае, пока есть режим Путина, мы не сможем получить Крым обратно, вернуть его в родную гавань как раз. И это связано и с личностью Путина, и это связано с русской ментальностью, потому что если бы даже он хотел отдать, ему этого не простят, вот этого, ну, скажем, пренебрежения имперским духом. То есть это тот случай, когда и верхи не могут, и низы не хотят, да, чтобы... И все понимают, что если станет жить хуже, если будут проблемы у них с наполнением бюджета, что это санкции, что это... но они не захотят вернуть. И опять же, мы не знаем настоящих настроений крымчан. Ну, ясное дело, что значительная часть хочет обратно в Украину, но... Сколько этих людей на самом деле? 5 лет уже там прожигают мозги, и уже те там, не знаю, Виктор, закончили школу. Смотря в какую сторону это еще действует. Потому что, я не знаю, ответил ли наш гость на ваш вопрос, Гульнара? А уже не на связи. Да, ну, чтобы, як так кажуть, підсумувати, ну, хороших новостей на сегодня нет, но в дальней перспективе, то есть, когда империя, она раз посыпалась в 91 году, откололись союзные республики, она, ну, рано или поздно еще раз даст крен, и тогда можно будет, ну, Крым вернуть. Но когда это будет не скоро. И самое хуже, что мы не знаем, какие на то время будут настроения. Смотрите, ну, во-первых, я подтверждаю, что вот, Виктор, даже ситуацию в России, ментальность российского избирателя, там, я не знаю, уже нет там избирателей, подданного, знает лучше, чем многие украинские политологи, которые несут всякую чушь, например, в эфирах про там, революцию, которая в России случится. Но там, во-первых, большинство народу поддерживает Путина до сих пор. Искренне. Да, искренне поддерживает. Но вот что касается Крыма, тут я позволю себе даже с таким пророком, как Виктор, поспорить, потому что ну, просто информацию доношу для размышлений, может быть, пригодится. Даже в момент так называемого референдума, еще тогда Мустафа Джемилев говорил про то, что голосовали примерно треть, 34-36%. Да, это понятно, что это не репрезентативно. Это подтверждается, у нас кадры есть на АТР, у нас вообще все задокументировано в нашем канале. Вот смотрите АТР, подписывайтесь на канал АТР в YouTube, где все эти ролики есть и все новости, все есть. Вот же саморекламой я занимаюсь своего канала. Но на АТР вот есть эти кадры, где буквально за 10 минут там, до закрытия участков, а тогда еще типа они же демократию имитировали, и на этом так называемом референдуме там прозрачные урны стояли, все такое прочее. Подходят, спрашивают у женщин, там, которые говорят, а сколько вы твои бюллетени выдали на 1500 штук там, или 1300. Камера переводит с этой женщины на урну, и там 300 бюллетеней лежит. Да? То есть Мустафа Джемилев уже тогда был прав. Да? Хотя русская пропаганда, она же черно и белым назовет, они поверят в это. Даже они Крым русский, Крым-Татарский назвали русским, и привет, значит, все, им внедрили это в голову. Но это еще не самое интересное. Но тут гостья сказала, какие технологии нужны для того, чтобы вернуть. Технология у нас должна быть одна. Если мы станем частью Европы, то во всяком случае у молодежи будет выбор, и ну, интернет уже расширил границы, сделал мир более глобальным, и люди, которые будут видеть, что, скажем так, в Херсоне лучше, чем в Симферополе, то это будет шанс, большой шанс, что люди сами захотят. Ведь, разве у них кто-то спросит? Вот, Виктор, просто мне интересно. Нет, Крым наш, это однозначно, мы его вернем. Нет, я просто в ГДР тоже люди хотели в ФРГ, но пока танки не вывели, все правильно, да. Но я имею в виду, что по-любому, то есть Крым наш, это не обсуждается, это маркер. Это маркер